нем поговорим. Где они? Вот оно, вот это вот кайфово. Это Краснодарский край, Черное море, Джиппинский район, село Лермонтово. Езжайте, как вместе так же. Так. Да. Вот. А кто за рулем? А банальщик за рулем. Банан. Видите, банальщик за рулем, все нормально. Он катает нормально, прям от души. Так, что еще? От 5.